для того существует футбол что он дает людям адреналиновое настроение переживания эмоции которые рождаются во время матча это все делают футболисты и я думаю сегодня матч получился в плане напряжения возможно не было такого качественного футбола потому что создавать нам нашей команде с металлистом какие-то комбинации и сверхнасыщенные какие-то виртуозные индивидуальные действия очень сложно, потому что есть сегодня у нас ротации состава очень много травмированных и даже Майкон редко играл за красных карточек, которые постоянно ему стараются дать, чтобы он не играл чтобы он не развивался, чтобы он не забивал голы, чтобы он не украшал футбол, ну, это все благодаря некоторому комитету, на который я сейчас остановлюсь после оценки игры. Нам не стыдно проиграть хорошей команде как металлист, может они немножко нас недооценили. у нас главный приоритет это старание и стараться сопротивляться как можно больше. Было задание играть больше вперед, но почему-то футболисты играли осторожно. Трудно до всех достучаться. Боязливо все равно действовали. Это плохо. Теряли мячи в простых ситуациях. Не хотели завершать атаки логическим ударом или качественной подачей. Этот гол в начале игры как родил надежду, так ее потерял. Перестали играть, начали сохранять счет. С Харьковом это трудно. Я в перерыве сказал, ничего не выйдет. Играйте в футбол. Будьте осторожны. Судья надавал желтых, чтобы дать предупреждение, потом второе и удалить. Методику работы я уже почувствовал, куда направляется совершенствование судейских действий наших украинских э, судей. Металлист действовал хорошо. Индивидуально сильные игроки, скоростные игроки сделали свое дело. Нестандартная филигранная обводка, техника в штрафной площадке, хладнокроя помогли завершить атаки взятием ворот. Поэтому, я думаю, мы этим не обладали. Наверное, мы осеретевшие 9 человек не могли все-таки выдержать игрового напряжения и как бы сдались. Меня больше всего удивило в наших игроках молодые Павлов и Бабыр. Вот я говорю, Леша, бери мяч, обыгрывай, Баберю, не бойся. Работай с мячом. Он взял двоих, обвел поперек, кинул мяч в зону и остановился. Пошла контур, забили гол. Как учить молодого человека играть в футбол? Его в дубле играешь, учишь. Вчера забил два мяча. Там, говорю, индивидуально сильный будешь, будешь играть. Будешь отпихиваться от мяча. Не будут тебя сбивать, не будешь битые защитниками, ничего не будет, ну, не доходит до футболистов, они хотят себя сохранять. Я думаю, мы проиграли и здесь уже ничего не вернуть, как бы заслуженно. Не учитывая, что у нас 9 человек, это уже как бы второстепенно. Что касается судейства, я несколько лет назад говорил, когда мы были в высшей лиге, сейчас мы второй год после перерыва, где-то год или два до вылета, в 1986 году э, ну, в судейском комитете одни и те же люди. Там схемы, там варианты, там кибернетика. И туда добавили человека, где один из самых видочных футбол в Европе и в мире, где существуют околофутбольные игры, как нигде в другом чемпионате. Я просил наших, я же давно работаю. Я не имел больших успехов в высшей лиге, но Волынь, у нас в Волынью были обыграны все команды. И я как тренер один раз но обыгрывал и Днепр, при Киеве, шахтеры Шахтер, и той, всех. Но постоянно не можем, нам не хватает мощи. Нас быстро глушат и уводят в сторону. И попросил, учитывайте наш рабочий крестьянский тренерский труд. Он очень тяжелый, он неблагодарный. Мы же виновники поражений, виновники конфликтов, виновники Каких-то трений в командах, главный тренер. Решают шуры-муры и и другие люди, обвиняют нас. Я не хочу оправдываться. Я хочу просто вспомнить. Нас чуть-чуть затушили. Но когда я говорю, не трогайте Волынь. Учитывайте, что мы хотим играть. Не надо Волынь выгонять с высшей лиги, с премьер-лиги. Учитывайте, что мы все время делаем, какие у нас все время какой-то... Пол игрока в сборной где-то проходит. У нас есть чем сказать хорошие исторические слова о команде. Мы хотим рождать Блохину, давать игроков. Но как мы будем давать, если нас шарашат каждый матч? 19 тир, ни одного пенальки мы не били. Мы пробили два. И Личевцу дома на кубок, и с Днепром на кубок. Задачу одну мы как бы мини-выполнили, пошли дальше. Но здесь в чемпионате... Ни одного, и у нас, наверное, 8-10 удалений. Процентов 50 матчей мы играем в 10 человек. И возвращаясь к тому, я просил Украинского Федер... судейского комитета. Не трогайте Кварцанова, Я же знаю все. Кому дают, когда дадут, сколько, кто получает, за что. Инспекторы, делегаты. Перепуганные с боковые судьи, все коррумпированные вообще до шнурков, до носков. Они деформируют тренерскую работу на, ну вообще, на 100%. это опять судьи виноваты, что вы Они не виноваты. Они делают уголовное преступление. Слободян я сейчас сказал телевидение, не хотел говорить, я на пресс-конференции скажу. Мне сейчас раньше 5-10 минут успокаивался. Выпью там 100 грамм коньяка, мне легче, уже все хорошо. Сейчас не могу уже, сердце где-то что-то не туда качает. И трезвому тяжело восстановить состояние свое после игры. Потому что игра для меня все. Большой праздник и большое положительное напряжение. Но его сжигают люди со стороны, которые не играли в футбол. Раньше судил Канана играл в футбол, судил пьяных, звягинцев, Панчи Костя, Авдеш Валера. Они в футбол играли. Кто это судит вообще у нас? Им надо дать. Игра 2-3 года во второй лиге поиграй. Там полтора года в первой и год хотя бы в премьер-лиге. Получи лицензию, иди суди. Почувствуй это. Не могут, сынок, сыночка, там, говорит, все, папа судил, его сын судит, и такое же издевательство делает, как это все было раньше. Родиное наследие, это спачено передается. Зачем ему детей тренировать? Нам давать таланты. Зачем ему переживать? Он приехал, к нему подходишь. Как бешу, ты понимаешь, там, это, ты нас не трогай. Что такое? Я тут это все. Я говорю, дураком выглядишь. Ты же тренируешь, две тренировки, три, одна, и ничего ты не можешь сделать. Выходит это мурло до игры в костюме, в галстуке. Солидный, как премьер-министр, и начинает руководить. И ты выглядишь униженный, оскорбленным за то, что ты работаешь, хочешь что-то сделать. Говорит, стоять, твой номер 16. Ты виноват лишь тем, что хочется нам кушать. А мы кушать хорошо хотим, бо мы судьи. И сегодня представляет интересы судьи, или он не знает, или притворился. Я к нему относился солидно. Он или слепой, или не видит. И они же на каждое объяснение ситуации, у них есть объяснение. Что там тренер говорит? Тут вот мы судьи, мы все делаем правильно, а вы дураки. Мы дураки. Это мы дураки, которые с лопатой и граблями работают в этом поле, копаем, сеем траву, косим, за детьми бегаем, смотрим. И мы дураки? Этот Бойко, что нам издевался с Карпатами дома, выгнал Майкона, выгнал этого. Он увидел в Киеве меня на этом, на концерте. И он как рванул, у него совесть, ему стыдно. Я хочу знать, кто дает команды у нас. Так Слободян, уважаемый мной директор концерна Оболонь или как он там называется, он сказал месяц назад, с детьми издеваются, дают взятки, приходят какие-то Петренко, из Ровенской области, из Тернопольского села Забегаловка, и начинают детей уничтожать, свистит, ему дали тысячу гривен, он и дети плачут после игры. Я своим тренерам в детской школе запретил давать взятки, играть, подставы не делать, ничего. Вот как будет реально, так пусть будет. Никто у нас не знает в федерации. Я знаю, я знаю клубы, где в каждом областном центре, в каждой команде, второй лиги, первой, высшей, подставы. Я знаю, что Ахметов в Шахтере запретил. Я знаю, там он ругает, чтобы не было подстав. А 90% клубов детских школ у нас, все, так что у нас там в федерацию зайдите, там Судей там всех-то человек 50 сидит. А судить сколько их? И они все одно. Как получить? Зачем им добавлять Говорит, колено? Давайте добавим 1000 долларов, 2, 3, 8. Им 20 дай. Это им только на шнурки. Жене шубу купить, на следующий год другую купить. А клубы платят эти деньги. Вопрос идет о большущих деньгах которые клубы плотят судья, и все судьи дают интервью в том году, когда задел Черниговский, зажали этот материал. Президент, директор банка, президент Черниговский Дисней. он сказал, сколько чего давали, его как прижали, он сдался и сказал нет. Я сказал, не трогайте меня, бо я расскажу все, и в преддверии чемпионата Европы будет позор на Украине такой, что никто сюда не приедет. Хай нас еще тронут дома Селичевцы. Я еще ничего не сказал. Завтра это интервью почитает в федерации там. Забегает, кое-что, скажут, ем, надо что-то с кварцяном делать. Надо его или убить. Но запомните, я уже написал это все в письме, оно лежит у меня все. Если меня убьют, все прочитают, что там написано. Там написано, кому дают, какие клубы дают, сколько дают. Так что поздно убивать. Вернее, это можно, но об этом узнает весь мир. И Украина такая, я так люблю эту Украину, свой город, и служить искренному футболу в какой-то степени, где-то что-то может быть. Но не надо, если мы даем, металлист дает, то судья, пускай судит честно. Потому что эти деньги, которые судьи получают до игры, по ведомости, по закону, они ничего не означают. Я вам сказал, они ноль. Если мы. Суммы, которые ходят, предполагаемые суммы, указания идут. Командам приоритетны. Им выстраивается зеленая дорога, у нас как бы нету клубов. Что там команда? Семь червей, туз бубновый, да? У нас шахтер, динамо, киев, металлист, сейчас все. Других не подпускаем. Как нас подпустят? Девять человек играть? Если нам дадут или пенальки, все, судей научили. Пенальки, это значит предвзятость уже как бы к этому идет. А желтую дал тихонько, вторую желтую, кто взял, быстро выгнал. А как игра? Зачем мы тогда играем вообще? Как можно комбинацию создать, если нас 9 или 10 в 10 матчах из 20? И все притворяются. Вы же тоже прекрасно знаете. Я сейчас цыганнику сказал, что ты каждый, о, снова тема судей, Тема судей. И я характеристику команде «Металлист» дал. Классная команда, классный тренер, супер все, 21 век, реально, хорошо. Ну нафига со мной издеваться? Я предупреждал. Вы убейте тех, тех, я не хочу. Но не трогайте вулы. Они сегодня затронули меня за живое. Они меня уничтожили, растоптали, как человека э, совершенно небезразличному к футболу. Прошло много футболистов через э, эти нервные клетки, которые я очень уважаю и люблю, но э, нафига со мной так. Они забыли или они не читали лекции на своих, они меня достали этим. Это ж не только одна игра, это не только я страдаю. Слободян сказал-то, его решили не трогать, бы он мог бы сказать еще больше. Его уже не тронул, одну игру выиграл, вторую видите, как хорошо. Все хорошо. Теперь... В следующий раз, если в Улыне, я же извините, вот там дал судья, не дал, дал желтую красную, дал пенальки, не дал, выгнал, не выгнал, штрафной в ту сторону и в ту. Поверьте, интуиция, на каждый момент, я за игру слежу внимательно. Не упуская ни один полумомент, что, как и куда дышит судья. Забивали футболисты но унизили всю команду и тренерский состав Волынскую область, которая смотрит. Город Луц, где я родился, который смотрел футбол. Луцки все смотрят, сидят и пьют пиво, смотрят футбол. Каким я выгляжу? Скажут, он не умеет сопротивляться. Да, у нас в клубе есть проблемы с организацией около футбольных вопросов. Занимается непонятно кто и чего. Я говорю, не дают работать, не дают игра. И будет так все время, пока мы не наладим. Пока не научимся считать. Дважды два четыре, а не три и не пять. У нас все время или три, или пять. И все что-то там куда-то не туда. Сегодня у нас так. Но я хочу сказать судейскому комитету, умным, симпатичным людям, прекрасных костюмах за дорогие деньги, рубашки, галстуки. Вы смотрите, чтобы вы не поменяли их на что-нибудь. На какую-нибудь рубашку, робу. Потому что меня уже вы не оставили. Если завтра кто-то позвонит, скажет, что ты наговорил? А сейчас скажите, что я не так сказал? Вы же даже тоже боитесь об этом написать. Телевизор все равно сглаживают эти темы все сглажу. Издевательство продолжается. Посмотрите, сколько удалений. И чтобы не научить этих околофутбольных существ правильно, по-человечески, с чистой совестью обслуживать футбольный матч, который смотрит сегодня и Европа, и интернет, и весь мир, их ничего не останавливает. Раньше не было телевидения, судьи не делали пагубных таких действий. Что делается сейчас. А если господин Колено не может научить неандертальцев быть человеком в жизни футбольной семьи нашей, украинской, то у него единственное, давайте желтый, чтоб футболист молчал. Да он давайте красный, чтобы он не играл. Он, наверное, засланный казачок, лазучик. Потому что попала сборная Украины со сборной Италии, в нашу страну нашу. Уничтожить, не дать футболистам развиваться, играть и получить удовольствие от этого. Если судям сказано желтое-желтое, оно перепугано, только что не дает играть. Вы посмотрите матч Германии, Италии, сейчас все смотрим, любые матчи. Там судья вообще, если бы такое, шоу он надавал бы желтых, так и кто не понял, за что кого кто выиграл. Или красных, то он бы никогда не судил. Смотрите, какие было Динамо Киев, Сток-Сити играл, там же судья, вообще там можно было 100 штрафных дать. Он вообще упал, вставай, давай, играет, игра идет. В Англии бы его люди съели бы, если бы он давал свистки. Я судям говорю, почему вы не судите, как в Англии? Ну, да упал, я своих ругаю, он там упал, я говорю, ну вставай играть. Я не даю им лежать, они все равно смотрят и лежат деформируют дисциплину, что их бить будут. Говорю, упал, вставай, играй. 5-0 ведем, 10-0 проигрываем, встань, игра, не лежи, не позорься. Женщины сидят, любовницы, дети, мамы, папы. Что ты лежишь, тебе не стыдно, мужиком будь. Царапнули тебя, вставай, играй, шишка на лбу, вставай, играй. Они лежат, они он как встает, его там болит. Понимаете, стыдно смотреть. Не гуляйте с такими женщинами, с такими футболистами они вас в углу будут бить, они убегут, оставят вас самих. Бо им больно будет, когда их будут бить. И вот поэтому безобразные отношения, вот это указаниями, чтобы все молчали, знаете, надо закрыть рот и закрыть возможность играть в динамичный футбол. Дать ему одну карточку, вторую не играет. И у нас уже 50 с чем-то карточек желтых в чемпионате море красных. И Волынь, посмотрите, на последнем месте. У нас больше всех красных и желтых. Мы грубая команда. Назовите мне один эпизод, где мы грубо сыграли. Судья бы не свистнул ни разу. Там. А я судей спрашиваю, почему вы так судите? У нас не тот футбол, в Англии другой футбол. В Англии другие люди, там футбольно. Если он будет свистеть, там полностью люди выбегут, его затопчут, он судить не будет. Болельщики, они хотят зрелищ. Чтобы люди бегали, футболисты в смысле, и не останавливались. А нас судья не успевает. Фу, успел. Свисток, начинает желтые давать. Только пока запишет, передохнет. Понюхает что-то. Дальше себе. Опять свистнет. Люди хотят вот это. Эмоций жизни нету. Нету. И у нас 93 минуты. 70 минут без динамики футбол. Судья решает. Он останавливает РИП, Он отмеш... останавливает развитие футболиста. Развитие футболиста, который должен прогрессировать сегодня лучше, чем вчера, а завтра лучше, чем сегодня. Игроки идут конкурентоспособные в владение Блохина. Он их смотрит. Конкуренция и мы имеем сборную сильнее. Они рождаются в матчах чемпионата. Или для чего у нас чемпионат тогда? Мы должны готовить игроков в сборную на конкурентной футбольной почве. Они а судьи, которые закрывают все, закрывают все. И я предупреждаю, последний раз, еще раз, судейский комитет затронет футбольный клуб Болынь, будет унижать меня, моих футболистов, уничтожать славу моего города и области, я расскажу все, что делается в украинском футболе. Больше я, я и так кое-что намекнул только. Сколько клубы платят, сколько получают инспекторы, сколько делегаты, боковые, все расскажу. Оставьте меня в покое и мою команду. Они не поняли, они забыли, я же не склероз. Мне скоро 60 лет, но у меня память, слава богу. Помню, кто, чего, сколько и зачем. Бумажек я не держу, потому что придет АБХС, заберет, скажет, тут написано. Там, Иванов, Петров, Сидоров. А вы поговорите с судьями вообще. Они выше каста. Никто в мире футбола, они вообще никто. И звать их никак. Они надо мной издеваются. Я говорю, ну слушай, там про футбол думаю. Они меня за это бьют. И никогда мы еще улыбаемся все. Все хорошо. Не надо нам ничего. Наведите порядок. Это... И ничего мы не сможем сделать. И ничего. Или вы сможете? Колено сможет? Не сможет. Там другая направление. И люди, которые там работают. Я назову фамилию, если еще раз был тронут, назову всех. А я знаю все. На любой пресс-конференции меня часто, не знаю почему, есть какая-то заинтересованность в моей личности. СТВ, там серьезные люди, там, Леоненко часто, они очень интересные материалы дают и передачи их не крас. Раньше Интерканал, я был на первом канале, ТК Украина и другие, я обещал журналистам, много, говорю, в конце сезона поговорим. В конце, я знаю, что вас заинтриговала эта тема, но я не комиссар Катани, и не боюсь никаких... Я уже был в жизни всяких ситуаций и поганый и не поганый и предупрежденный и оштрафованный какой я только не был но я покажу и хочу сопротивляться в футболе на славу волынского футбола О, и за это я работаю и сегодня меня достали я не хочу чтобы наша область которая пока приоритетная линия в культурной экономической спортивной, приоритет тут вот футбол. Мы, я говорю мэру, сейчас у нас хороший мэр, Микола Ярославович, у него, он такой доволен, что вот мы прославляем наш город Луцк, Волынь, мне это нравится, что она в телевидении, там где-то есть, если есть футбольная команда в городе, значит город жив, может не быть моста какого-то там, парикмахерской, какой-то где-то там туалета, моста, перехода, универмага, есть футбольная команда, есть жизнь. Есть, я так считаю. Я уже когда-то говорил, едешь в Житомир, кажется, это какая-то там белая медведи, пустыня, и едешь Франкос там или ровно, пустыня Гоби, там все вымерло. Там все в красках, все магазины сверкают, а жизни там нет. Мне кажется, мне люди таких жалко этих людей, они так объединены морально, психологически, культурно, они не живут, они существуют. А мы, существ, а мы живем, волынь. И нас за это уничтожали. Я опубликую, за мной дело не ставят. Я человек слова. Это будет сенсация. Евро перенесут в другую страну.